Всем привет, ребят, с вами я, Глеб, и это канал Лисенок Стив. Сегодня мы с моими помощниками снова вам расскажем про ночных животных. И мы вам расскажем опять об одном ночном животном, о питоне. Ставьте лайки и поехали. Питон – это одна из самых больших змеиных особей на Земле. Может достигать 11 метров в длину и весить до 160 килограммов. После того, среди его жертв встречаются антилопы, рыба и даже крокодилы. После того, как он хватал жертву, он проглатывал ее. Он всегда душит свою добычу. Особенность – убивает своих жертв, раздавливая их. Среда обитания – большие реки и болота. Вот такой рассказ о питоне у меня получился. Если вам он понравился, ставьте лайки и пишите интересные комментарии. Ну или если вам нравится мой канал, тоже напишите комментарии. Всем пока, подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать новые видео, жмите на колокольчик, делитесь видео с друзьями. Ставьте лайки и пишите интересные комментарии. Ну а я пойду попью компот с шоколадом.